Боже, мы благодарим Тебя. И пускай, Боже, этот праздник, он будет запечатан в наших сердцах. Дай нам понимание, откровение того, что Ты совершил ради нас. Прошу Дух Святой, чтобы мы действительно могли переживать встречу с Тобой сейчас на страницах Священного Писания. Во имя Иисуса Христа. Аминь. Аминь. И на самом деле Пасха – это такое знаменательное событие, праздник, который празднуют все, и люди радуются. Но знаете, вот буквально в повседневности я сталкиваюсь с разными вопросами, ответами, когда люди начинают спорить, говорить, а когда это была Пасха, а когда надо отмечать, а какой день, как это происходило, вот православные, вот католики, вот протестанты, тут же и еврейские традиции. И знаете, вот какая-то раздвоенность, и для кого-то это становится принципиальным, для кого-то. Но на самом деле я уверен, я для себя принял решение, что Пасха для меня это каждый день. Я могу праздновать воскресение Христа, Его победу в каждом дне. Мне не нужен какой-то день, не нужно привязывать его. Но есть какие-то церковные традиции, которых мы придерживаемся. Но по сути мы здесь собрались не ради праздника. Мы не празднуем ради праздника. Нам важно понимать это событие. Того, что Христос сделал за нас. Того, что мы имеем благодаря тому, что Он сделал для нас. Аминь. И знаете, когда мы говорим, приходим в церковь, да и вообще мы говорим, Иисус воскрес, и когда в ответ тебе говорят, воистину воскрес, очень жаль, когда это просто эхо, когда это просто ответ, когда мы просто не осознаем того, что мы говорим, или как минимум не верим. Но на самом деле произошло грандиозное. На самом деле мы сегодня спасены тому, что Христос оставил небесную обитель и пришел сюда. Ради тебя лично Он пришел и сделал все, совершил это. Поэтому сегодня особенный день, когда мы вспоминаем, размышляем и благодарим Господа. Аминь. Вы знаете, мы сегодня не говорим о религии, мы сегодня не говорим о форме, мы сегодня говорим о содержании. Мы говорим о том, что Христос восторжествовал над дьяволом. Мы об этом говорим, что Он грядет, что Он был, что Он есть, и Он придет. Он уже здесь. Аминь. Мы его можем переживать, мы знаем Его, мы чувствуем, мы понимаем, мы осознаем, когда имеем встречу с Ним. Я хочу прочитать 1 Коринфянам, 15 глава, 1 стих. Апостол Павел, обращаясь к коринфянам, это город, он писал там в церкви, и он говорит так. «Напоминаю вам, братья, Евангелие, которое я благовествовал вам, которое вы и приняли, в котором и утвердились, которым и спасаетесь, если преподанное удерживаете так, как я благовествовал вам, если только нечетно уверовали. Ибо я первоначально преподал вам, что и сам принял, то есть, что Христос умер за грехи наши по Писанию, и что Он погребен был, и что воскрес в третий день по Писанию». Так говорит Слово Божие. Так говорит Священное Писание. И апостол Павел здесь напоминает нам о Евангелии. Он говорит, которое вы приняли, которое утвердились, в котором, и он просит этого держаться, чтобы мы тщетно не уверовали, написано. И знаете, важно понимать суть Пасхи, что ничего общего с яичками, с куличиками, здесь суть совершенно в другом. И знаешь, если мы сейчас спросим, выйдем на улицу, спросим, что такое Евангелие, я думаю, многие скажут, что это книги Нового Завета. Так ведь? Я думаю, что многие скажут, что Пасха – это день в году. Но на самом деле это не просто книги Нового Завета. Это не просто Новый Завет. Это не просто день в апреле какой-то. Это личность. И Его зовут Иисус Христос. Аминь. И Священное Писание говорит, что Пасха наша – это Христос, который был заклан за нас. Аминь. То есть Он умер за нас. Не просто, опять повторюсь, день в апреле, но Иисус, Сын Божий, наш Спаситель. И мы спасаемся верой в Евангелие. Мы не спасаемся добрыми делами, как многие считают. Мы не спасаемся, совершая какие-то паломнические туры. Мы не спасаемся какой-то исполнением каких-то обрядов. Мы спасаемся верой в Иисуса Христа. Аминь. Аминь. Так говорит Слово. И праведный верой жив будет.
И поэтому здесь очень важно наше сердце, поэтому мы и постились, молились и размышляли, чтобы это было откровением, чтобы это было глубоко, чтобы мы понимали, во что и в кого вообще мы верим. Аминь. И знаешь, говоря о Пасхе, сегодня старшее поколение говорило о израильском народе. И, конечно, мы не можем, если говорить о Пасхе, нам нужно коснуться истории назад, которая началась там 3000 лет назад. И дословно с еврейского перевести Пасха – это «увижу кровь и пройду мимо». И вот мы знаем, что евреи находились в рабстве, были рабами, были в угнетении, их там унижали, строили пирамиды и всякое разное. И вот они воззвали к Богу, говорят: Бог, спаси нас. И Бог что говорит? Я сделаю вас свободными. Говорит, не кто-то сделает, не просто какая-то революция, это не произойдет само по себе. Говорит, он говорит, я сделаю вас свободными. Он обещал. И он говорит им: возьмите однолетнего агнца, заколите его, беспорочного, чистого, и помажьте косяки. И вот казни, мы читаем там в книге Исход, казнь, и вот последняя казнь, должен был погибнуть каждый первенец, каждый младенец, и в том числе у евреев в том числе. И написано, они помазали косяки. И Бог говорит, я произведу суд над всем тем, что вы поставили выше Господа Саваофа. И знаешь, сегодня также и в нашей жизни есть многие вещи, которые стоят выше Бога. Правда ведь? Какие-то идолы, какие-то обряды, какая-то религия может быть. Материальная часть. Да что угодно, есть то, что выше. Но Бог требует послушания, как требовал от этих евреев, чтобы они это сделали. И написано, они там принимали вместе своей семьей, своими близкими, поспешно, они быстро это делали, потом выбегали на улицу, поднимали руки и благодарили, прославляли. То же самое, что такое быстро, с поспешностью. Они это припоясать через славу. То есть быть наготове. Это образ для нас, когда мы принимаем Пасху, мы ожидаем встречи с Богом. Когда мы пришли сюда в церковь, мы не просто пришли попраздновать, да, хорошо дети спели, братья, сестры спели, но самое главное, мы пришли в церковь для чего? Чтобы пережить встречу с Богом. Аминь. Для этого мы здесь. Для этого. Поэтому мы должны жить так с ожиданием этой встречи со Христом. И знаешь, это большая беда, если... Поэтому апостол Павел говорит, напоминаю вам о Евангелии. Если мы не встретимся каждый с Богом, да, можно знать о Нем, можно слышать о Нем, даже можно приходить в церковь, но при этом так и не встретиться с Богом. Так и не встретиться. И апостол Павел говорит здесь, тогда тщетно будет. Все будет тщетно. И вот они... помазали кровью. И возможно, знаешь, когда они мазали кровью, возможно, те же египтяне ходили, и для них это было непонятно, они смеялись, говорили, вот эти евреи, странные люди, какая-то религия у них, что за, знаешь, что они с ума сошли? Зачем они это делают? Ну правда, просто представь эту картину. То же самое сегодня говорят, то же самое. Да они не так поют, не так проповедуют, еще и деньги собирают. И всякое разное говорят. Но знаете, вопрос в другом. Вопрос в твоем сердце. И когда они помазали, написано, и когда ангел-губитель проходил мимо, и эти дети, это была казнь, они погибали, ангел смерти, он прошел мимо, потому что Господь запретил. Потому что была защищающая кровь, была кровь Пасхи. Была кровь Пасхи, была кровь. То же самое сегодня, то же самое. Так же и мы сегодня. Так как было 1000 лет назад, так и сегодня мы. Когда мы сегодня стоим за крестом, когда сегодня эта кровь Агнца, кровь Иисуса Христа, она пролита за нас, и мы стоим, тогда ангел-губитель проходит мимо. Тогда кровь очищает проклятие, грехи, и тогда мы можем быть новым творением. Бог не просто пришел подлатать твою жизнь, изменить ее, как некоторые. Мы приходим к Богу, да, понятно, мы с проблемой приходим, и мы ожидаем решения проблем, я не знаю, болезни, у кого-то наркотики, у кого-то зависимости, какие-то узлы, которые не дают мешать. Но Бог не просто пришел поправить, Он пришел дать тебе новое, а не просто новое, а лучшее. А лучшее.
И мы сегодня в завете, не просто новый, но лучший завет. Аминь. Поэтому я хочу сказать, дьявол, он не имеет силы. Когда ты стоишь, когда ты во Христе, со Христом, тогда дьявол не имеет силы над твоей жизнью. И мы знаем, что Израиль это как вот прообраз, вернее Египет, прообраз мира и ценностей. Мир, его ценности, его мораль. Поэтому и мы читаем, говорит, не дружите с миром. О чем речь? Речь об ценностях. Не то, что мы не должны общаться, как мы не можем общаться. Мы будем общаться, но мы говорим, когда эти нормы, эти ценности, эти морали становятся нашими, тогда проблема. Потому что мы сегодня граждане неба. Сегодня у нас другие законы, у нас другой взгляд, другая мораль, другая ценность. И также фараон, как прообраз дьявола. Прообраз дьявола, который связал людей грехами, пороками, страстями. Мы так и жили, многие из нас. Не многие здесь из 7 верующих. Мы в первом поколении большинство, и мы были связаны. Кто-то в большей степени, кто-то в меньшей степени. Но мы все шли огромной, большой толпой в ад. Мы все шли. И знаешь, вот в большинстве случаев это не то, что дьявол. Мы сами, наша плоть вела нас туда. Почему? Потому что мы жили, как хотели, жили для себя. И наша плоть, наша похоть, она просто разрушала нашу жизнь. И знаешь, сегодня сквозь века мы слышим вот этот возглас Иоанна Крестителя, который говорил, покайтесь и приготовьте путь. Садись, Тимур, садись, проходи. Который говорит, покайтесь и приготовьте путь Господу. Помните? И потом он говорил, смотри, на Иисуса, когда увидел, он говорит, вот агнец, который заберет грех всего мира, который будет заклан. И люди наши искали, смотрели. И через некоторое время мы видим, как его, Иисуса Христа, привели на крест. И Писание говорит, что кровь стекала по древу. Римский сотник подошел, римский солдат проткнул его, и пролилась вода и кровь. И знаешь, та же самая картина, тоже деревянный образ, который стал крестом. Та же самая картина, кровь креста. И знаешь, теперь ангел-губитель проходит мимо. Мимо, как ты защищен. В этом и заключается Пасха. И весь христианский мир, он празднует Пасху. Весь. И если осознать почему, для чего, тогда в этом есть сила. Тогда есть сила жизни в этом. Знаешь, но если ты не понимаешь вот этой Господней крови силу, тогда и силы воскресения, и силы жизни не будет в твоей жизни. Не будет. Это просто, знаешь, ты будешь говорить, воскрес, это сотрясение воздуха. Просто вот звук, без силы. Но когда мы говорим, что он воскрес, он на самом деле воскрес. Это значит, это не байки, не сказки. Иногда, читая Евангелие, мы думаем так, что это было где-то, кто-то придумал, был. Нет. Поэтому, знаешь, еще раз повторюсь, в этом есть сила жизни, потому что все живое, оно рано или поздно уйдет. Так ведь? Не открыл я вам новость? А? Смотрите, в этой же главе, садись, Арсен, садись, где вот сюда хочешь. То же самое, 1 Коринфянам 15 глава, 20 стих. Но Христос воскрес из мертвых, первенец из умерших, ибо как смерть через человека и воскресение из мертвых, как в Адаме все умирают, так во Христе все живут. Знаешь, если мы надеемся только здесь на Него, помните, да? Беда. Бог обещал нам жизнь и жизнь вечную. Поэтому, знаешь, когда мы хороним или уходят люди, это лишь расставание. И это обещание, обетование, то, что Бог обещал тебе и мне. И вот мы видим жизнь, потом смерть. Так все живое рано или поздно умирает. И Библия говорит, как в Адаме все умерли. Почему? Потому что Адам согрешил, и все это проклятие, оно пришло на человечество. Мы стали поражены грехом, поэтому в нашем сердце и появилась корысть, ненависть, злость, жадность, ложь, похоть. Но благодаря Пасхе, благодаря тому, что пришел Христос, есть перемены, есть изменения. Знаешь,
Он умер, Его кровь пролилась. Он не остался, Он воскрес. Аминь. И знаешь, это была именно та могущественная сила, которая человечество не знало. Поэтому сегодня, когда, знаешь, человек принимает решение встретиться с Богом, открывать свое сердце, ты видишь, как глаза зажигаются, свет приходит, ты видишь изменения. Это мы можем видеть в центрах реабилитации. Мы это видим, реально видим, как люди, искаженные, изверженные грехом, мертвые, по сути, они становятся новыми людьми. Новыми, абсолютно. И знаешь, ты думаешь, что невозможно, но это возможно благодаря одной причине. То, что внутри Христос. Знаете, когда положили в гроб женщина по имени Мария, помните, она прибежала посмотреть. Она хотела прийти, помазать миром. Она туда прибежала и видит пуст гроб. Я не знаю, какие у нее были мысли, но она побежала к ученикам, говорит: ребята, там гроб пустой, говорит, его там нету. Они тоже не поверили, говорит: ты вообще в своем уме? Но потом они вспомнили, что он говорил, и говорил неоднократно. Он предупреждал, говорил, что он воскреснет. И тогда они не понимали. И да и когда она сказала, навряд ли они это могли понять, осознать. Навряд ли. Мы часто, знаешь, вспоминаем о Фоме. Помните, он говорит, тоже пока не увижу, не поверю, говорит. Да, говорит, я тоже ходил с ним, но пока не увижу, пока вот не вложу, не поверю, он говорит. Написано, они молились, переживали. Одни говорили, видели, другие говорили, не видели его. Конфликт был, двери были закрыты этой горницы. И тут приходит Христос. И он Фоме говорит: на, давай, посмотри. И Фома посмотрел, и что-то произошло. Он встал на колени. Иисус говорит ему: будь неверующим, но будь верующим. Будь верующим. Знаешь, мы часто говорим о Фоме, в истории мы слышим, как неверующий Фома. Так вот. Но на самом деле это был один из величайших апостолов, который дошел до Индии, проповедовал, был там предан мученической смерти. Но это все произошло тогда, когда он увидел. Когда он увидел и поверил. Когда он поверил в живого, воскресшего Христа. Когда мы встречаемся с этим воскресшим Христом, тогда происходит нечто. Происходит нечто. И знаешь, вот проблема в нашей жизни часто это неверие. Нету денег, нету прорыва, нету половины. Да в большей степени мы не верим. В большей степени. Когда не верим, начинаем говорить неправильно. И потом пожинаем. Неверие. Поэтому он говорит Фоме: не будь неверующим, но вери верующим. И знаешь, Фома поверил. Почему? Потому что увидел. Но Писание говорит: блаженны те, которые как? Не видят. Они еще блаженнее, они еще счастливее. Которые не увидели, но поверили. И мы сегодня где-то вот в этой плоскости. Мы не видели его, но нам нужно поверить. И вот, знаешь, сегодня я хотел бы также закончить на этой мысли, что вот Пасха в этом заключается. Как в Ветхом Завете, когда Господь защитил евреев, защитил от египтян, вывел их из рабства. Также и сегодня Христос освобождает нас, выводит из духовного рабства. Он помазал крест кровью, и каждый, кто в это поверит, примет, и мы становимся новым творением. В этом настоящая Пасха. И это надо принять. Поэтому, знаешь, когда мы говорим: Христос воскрес, не просто говорит, но говорит это с верой. Провозглашается. От сердца говорит, что Он воскрес. И Он воскресил тебя. Тебя воскресил также. Знаете, я принял Иисуса Христа своим Господом. И вот я как принял, вся моя жизнь изменилась. Был вопрос принять. Я скажу, я даже Иисус не мог сказать. Вот не мог сказать. До того было связано вот здесь. Я выходил в поле и сотни раз говорил: Иисус, Иисус, Иисус. Иисус, Иисус, Иисус. Знаешь, как стена, вот я пробивал молотом. Да, мое мышление, там, вот,
Я считался мусульманином. Но когда я это сказал, да, я когда сказал, я не скажу, что я поверил. Мне сказали, повторяй молитву. Я начал повторять. Но потом, спустя время я осознал, спустя время я понял, что уже Бог начал со мной работать. И каждый раз, потом, когда я говорил, провозглашал, я видел, что начиналось меняться мое сердце. То жесткое, то каменное сердце, которое, оно становилось другим. Слезы начали идти. Когда ты боялся, прятался от своих слез, никто не видел, да и вообще, может, ты уже и не плакал, сердце стало мягким, чутким, чувствительным, внимательным. И тот, который однажды воскрес, он воскресил меня к новой жизни. Знаешь, избавил от наркотиков, избавил от алкоголя, избавил от проклятия. И я знаю, здесь многие из нас. И знаешь, не просто дал шанс, не просто дал шанс. И это произошло только благодаря тому, что я поверил. Знаешь, я задумался, а если бы я не поверил бы тогда? И если бы я не поверил, мне подходит, говорит, ты поверь, что он жил, умер за тебя и воскрес. Я вот думаю, если бы я это не поверил, если бы я не принял бы, а вообще остался бы я живой. И знаешь, не просто поверил, что он был, или существовал, или нечто, или некто, но она поверила, что это личность, и что эту личность зовут Иисус Христос. Что он не просто умер, и мы собрались, знаешь, оплакивать, но он и воскрес в наше оправдание. И сегодня мы со всеми христианами, мы можем не просто автоматически говорить «воистину воскрес», а мы можем с верой, искренне провозглашать, говорить, что Бог Он живой в моей жизни. Знаешь, я понимаю, что, допустим, когда ты был вот негодяем, был там все уже, на тебе печати не было ставить, и тут, но также мы все, не обязательно быть наркоманом или преступником, без него мы все шли в ад. Мы все идем. И знаешь, тем же культурным грешникам, в кавычках, точно так же нужен Господь. И это произойдет только тогда, когда ты осознаешь Пасху, когда ты осознаешь, что Христос пришел ради тебя. Ради тебя. Ты знаешь, Он не просто где-то воскрес, где-то там. Он воскрес в твоем сердце. Когда ты говоришь и высвобождаешь своими устами, и ты верой это принимаешь, Он воскресает в твоем сердце. Как кто-то сказал, помните, сколько угодно может рождаться Христос в Вифлееме, но если Он не родился в твоем сердце, какая польза будет? То же самое, сколько бы раз, знаешь, не приходил бы за тебя Христос, умирал, воскресал. И если это отторгаешь, пользы не будет. Должен поверить. Даже последним мы скажу. Одни мне говорят, да это невозможно. Как? Как это возможно, чтобы Бог явился во плоти, стал человеком? И вообще, это же не богохульство назвать человека Богом. Слышали? Знаешь, вопрос такой, вопрос веры. Вопрос веры, который на самом деле мы не можем объяснить ни Троицу, ни Святое Зачатие мы не можем. Мы не можем объяснить. Но мы верим, что Богу возможно все. Да, знаешь, действительно, когда ты слышишь эти высказывания, ты думаешь, как это возможно? Как можно человека стать Богом? Это несправедливо по отношению к Богу, наверное. Но когда мы говорим, что Бог мог стать человеком, то кто мы такие, чтобы ограничивать Его? Что Он может сделать, а что Он не может сделать? Что Он возможно, а что невозможно? Но мы ведь знаем, что Богу возможно все. И вот отцы церкви, отцы древности, Тертуллиан, которым один из тех, который закладывал христианство, он говорит, да, это абсурд, это непонятно, чтобы вот так, мученическая смерть, непонятно. Но говорит, я верю, что, я понимаю, что человеку это невозможно, но я знаю, что Богу это возможно, поэтому я верю. Поэтому мы должны осознавать. Поэтому апостол Павел и говорит, напоминаю вам это Евангелие, чтобы вы держались, хранили, чтобы не ушли в какие-то там
дебри. Но ты должен знать, благодаря кому ты спасен. Аминь. Ты должен знать. Знаешь, Бог явил свою любовь, братья и сестры. Он доказал это, когда мы были грешниками. Это не, знаешь, не ты сделал одолжение, пришел к Богу. Вот такой. Вот, могу поверить, могу не поверить. Нет. Да, понятно, что не так все сладко было в жизни, проблемы нас привели к Богу в большинстве случаев. Понятно. Но когда ты был грешником, пришел в твою жизнь Бог, и Он нашел тебя. Он пришел к тебе, не ты к Нему пришел, Он пришел к тебе. Поэтому Он и отдал своего Сына. Я не знаю, как это возможно вообще. Ты бы смог бы отдать? Навряд ли. Я не смогу отдать за тебя своего Сына. Честно. Это невозможно понять, уразуметь, даже не понятно как. Но знаешь, ты можешь отдать больше только тогда, когда ты любишь. Правда. Когда ты движим только любовью, близким, к родным. Ты можешь, переступить какие-то рамки тогда, когда для тебя это важно, когда это глубоко, когда это есть в твоем сердце. Только тогда. И мы говорим о любви, мы не можем понять Его любовь на самом деле. Только соприкасаясь с Богом, мы можем переживать эту любовь. Только тогда. Ту безусловную любовь. Не просто какие-то чувствования, а ту безусловную. Поэтому Бог и есть любовь. Поэтому Бог любит тебя. Это истина. Ты можешь это просто принять. Даже если ты это не понимаешь, что Бог любит тебя, и Он умер за тебя, и воскрес. То оправдание. Поэтому, если ты сегодня отступил от Бога, покайся, вернись к Богу. Вернись. Если ты сегодня ослаб в вере, просто взыщи Его, скажи: Бог, я слаб. Знаешь, Он слышит все, и твои намерения, твои мотивы слышит, не только твои слова. А если ты не знаешь Его, то самое главное решение в своей жизни, которое ты можешь сделать, это молитва примирения. Это примириться. Это открыть свое сердце, сказать: Господь, войди, стань моим Господом и Спасителем.